Семья – это первый ребенка крик. Это жизни счастливый миг. Поэта – самый надежный стих. Самое прекрасное, чего ты достиг. Семья – первое падение и уверенный взлет. Это сила, которая желание жить дает. Семья – это любовь, которая все простит и все поймет. Семья, ну, по определению, это группа людей, которые живут в одном доме. Семья – это в первую очередь взаимное уважение, уважение друг друга, это поддержка друг друга. Для меня лично семья – это основа основ, это начало всех начал, это то, где зарождается и формируется человек во всех смыслах. Для меня, наверное, не так слово значит, как те люди, которые меня окружают и принимают меня такой, какая я есть, несмотря ни на что, со всеми моими победами и поражениями. Семья – это энергия. Семья – это опора. Семья – это надежность. Семья – это стабильность. Семья – это доверие. Семья – это ответственность. Семья – это гармония. Семья – это любовь. Семья – это родина. Семья – это смысл жизни. Семья – это род. Семья – это дети. Семья – это взаимопонимание. Семья – это будущее.